Ах, блин, как же голова болит, а? Стоп, где я? Что? Где я лежу, блин? Где военный? Где наша база? Где мои вещи? Я что, в лес попал, что ли? Да я не верю. Военный не мог со мной это сделать. Блин, голова. Что тут? Кинжал, хлеб, военный. Что тут написано? Хелд, прости, но меня заставили сделать это. И знай, мы вылетим все. Мне было сказано найти припасы. Прощай. Чего? Значит, военный оставил меня. Надо быть аккуратным. Ой. Блин, что теперь? Сейчас могут перебежать зомби. Надо быть аккуратным. Блин. Ах ты, тварь мерзкая. Я тебя убью. А ну-ка, подойди, попробуй рискнуть. Блин, они еще идут. Ну что ж, идите. Не на всех хватит. Иди сюда. Я отомщу всем. И этому военному, и всем другим тоже отомщу. Я убью всех. И спасу этот мир от заражения. Надо выйти. Ладно, я пойду поищу дом или какую-то лачугу. Вон там зомби умер. Наверное, скоро зомби эволюционируют, и они будут уже не гореть, а просто стоять в солнце. Надо быстрее, потому что зомби могут прибежать в любую минуту. Бежим быстрее. Фух, где я? Зомби нету. А... Стойте. Что это? Дом на дереве? Или какая-то лачуга? Надо это проверить. Думаю, там есть выживший. Эй, вы там есть кто? Не отзывается. Ну что ж, тут, кажется, есть лестница. Надеюсь, что там не толпа зомби. Ладно, попробуем рискнуть. Эй, стоп! Что? Кто это? Аккуратно повернись. Блин, кто это? Кто ты? А ну скинь оружие мне. Что? Скинь оружие, я тебе говорю. Быстрее. Ладно, подождите. Вот, держите, у меня из оружия только кинжал. Только не убивайте меня, пожалуйста. Вы кто? Я тут живу. Ты что тут делаешь, а, мерзавец? Ты, надеюсь, не заражен? Да нет, я... Ой, спасибо за кинжал. Я просто ищу убежище, и меня подставили. Пожалуйста, приютите меня. Если хочешь, чтобы я тебя приютил, тогда иди и собирай припасы. У меня как раз кончилось это. Ну, ладно. Беги быстрее, щенок, тебе говорю. Ладно. Я побежал. Стойте. А что тут в сундуке? Ладно, не трогаю. Не буду трогать. Простите, только не убейте. Пожалуйста. Беги быстрее, я тебе говорю. Подождите вы. А ну, пошел. Это я тебе говорю, щенок. Стойте. Мне нужно немножко отдохнуть, пожалуйста. Ладно, посиди. Фух. Ладно, я пойду. Пока. Давай быстрее.
Ладно, фу, как тут спуститься? О, спустился. Ладно, быстрее бежим. Этот человек какой-то вообще чокнутый, блин. Взял и выкинул меня. Ладно, соберем ягоды, яйца и все другие припасы. Быстрее бежим. Фух, я вот собрал все. Вот есть тут яйца, ягоды и все другое. Теперь надо бы это отдать. Стоп, что там? Что-то мне подсказывает, что там что-то есть. Ладно. Наверное, это он скрипит. Ой, блин, почему я... Что там? Стойте-ка. Там же похоже на... Блин, проклятые твари, вы что тут творите, а? Блин, а как же тот парень? Я даже его имя не запомнил. Блин, он, наверное, уже сдох. А как же я буду выживать теперь без него? Блин, вы убили мою последнюю надежду. Я вас убью, поняли? Зарежу нафиг. Убил их. Блин, сколько... О, черт, что это? Это его череп. Я ж на 3 часа... Конечно, за 3 часа они сожрут его целиком. А что тут в сумке? Ага, его арбалет и стейки. Надо бы забрать, поможет хотя бы. Я тут увидел что-то рядом с его домом. Надо бы посмотреть. Блин, моя последняя надежда сдохла. Не прямо у меня в глазах, но... Блин. Что же мне теперь... что это? Что же это такое? Похоже на арку, что ли? Ну что это? Что за светящийся камень? Что это? Надо посмотреть. Ничего нету. А это что? Ай, блин, горячо. Ладно, надо держаться подальше от него. Пойдемте вот сюда, разведаем что-то, что ли. Может, есть еще кто. Блин, дождь пошел. Ладно, ничего. Ой, смотрите, здесь песок. Что это? Похоже на клад. Ой, тут никого нету. Да. Похоже на клад. Давайте откопаем его. Интересно, что там будет? Тут ничего. Стойте. Пучка? В ней фейерверки. Блин. Мне как раз они нужны были, потому что надо бы дать сигнал. И другие выжившие бы, если были бы, и они бы услышали, надо бы быстрее бежать домой и забраться наверх. Бежим быстрее. Это, наверное, военные оставили для людей. Или этот парень, который жил на дереве и сдох. Ладно. Быстрее надо спасаться. Но военным тоже доверия нет. Потому что один из них уже кинул меня. Не знаю теперь, что бы делать. Напишите в комментарии, что вы делали, что бы вы делали, если бы вы были в моем месте. Фу. Еле забрался. Ладно, теперь даем сигнал. Хоть бы зомби не услышали. Да они не услышат. Они же не эволюционировали и не могут слышать.
Думаю, сейчас кто-то ее слышал. Ну что ж, теперь надо просто ждать. Стоп. Что это за звук? Неужели... Что? Неужели зомби эволюционировал? Блин, зомби не глядят на солнце и слышат звук.